Мая. Карелия, бля. Мы ждем, бля. А мы тут на рыбалке зависаем. О, это ребята с Питера приехали. Мы их не знаем совсем. Это местные люди. На удочку. При снеге, при морозе, бля, клюет спокойно. Да, ну 7 мая, бля. Попозже покажем рыбу. Ну, мы находимся сейчас на кемпинге. Вот. Мы находимся сейчас на реке Мурта. О, на Мурте, да, вот. Река Мурта. Ну, местные знают, видимо. Теперь будет показывать белорусскую. Река Мурта называется. А почему? Ну как, она не склоняется, у нее река Мурта, Все ясно, спасибо. Вот. Охотники нам принесли помидоры, водку. У нас приедут охотники. За медведя. Они приезжают иногда, да? Медведь в будку находится. Ну, будка у нас вот такой кемпинг. Вот. Продувает немножко, ну. Да, ну, в таком доме без шалаш. Ладно. Вот и сам видеосъемщик. Также рыбачит. Отдыхает сейчас. Перекусывает. Вот его батька. Наш батька. Вот. Игоряныч, братуха мой, вот он. Нормально все. Рыбалка отлично. Вот костерчик у нас горит. Так, вот сними вот сюда, он тут отсюда сними, скажи, это именно чуть-чуть. Да не зачем, ну ладно. Потому что знаешь, сама вот даже природа, вот, она интересно, красиво. Просто, ну вот, посмотреть даже вот. Погода, конечно, да, не айс, но красиво. Как же, 9 мая. Минус 9, ну. Еле поднялся. Поднялся, бляха, ну молодец. Конечно.